Пятница, 13 февраля 2026 года. За окном и на «Аспектах Республики» очередной выпуск нашего утреннего информационно-аналитического шоу. Значит, что у нас в Башкортостане? 10 часов утра, в Берлине 6 утра, в других местах везде свое время. Вот, а мы, соответственно, в свой урочный час с вами встречаемся с большим удовольствием, дорогие друзья. Нас можно видеть в прямом эфире в Ютубе, в Телеграм-канале. Вот, дальше можно увидеть в записи в разных местах. В общем, банальные вещи скажу. Будьте с нами на разных площадках, чтобы не терять связь. Тем более, контент не всегда повторяется. Самые интересные и оперативные новости, например, выходят все-таки только в Телеграм-канале. В других местах что-то дублируется, что-то не дублируется. Впрочем, здесь все индивидуально, в зависимости от того, как мы справляемся, как мы успеваем. Скажу, что на фоне блокировок и ограничений, непонятно чего, но в отношении Телеграма проходят мероприятия со стороны российских властей, и, похоже, они сами до конца не определились еще, что с этим делать, потому что клоуны типа Сергея Миронова выходят и говорят, что ай-яй-яй, Роскомнадзор такой нехороший, что же вы делаете? Значит, как бы можно критиковать данное решение. Так вот, несмотря на это, в мессенджере Max открыли возможность создавать каналы. До сих пор каналы создавать там было нельзя индивидуально, то есть только с высочайшего разрешения создавались такого рода штуки. Например, у Радия Хабирова был канал в республике, там еще какие-то политики могли иметь учреждения тоже. Сейчас в Максе есть каналы, и мы даже создали канал «Аспекты Башкортостан». Правда, он пустой, и там еще никого нет. Но если вдруг кто-то в этом мессенджере на альтернативных устройствах, для прикола можете подписаться. Хотя не знаю, надо ли советовать такое. И даже не знаю, зачем. Это такая мини-провокация, что ли. Дождаться какой-то реакции, дождаться блокировки и посмотреть, когда она произойдет. Произойдет ли она сразу, пока еще у канала есть только название и ничего внутри нет. В общем, будем посмотреть, как говорится, и будем сообщать вам по ходу событий, по ходу новых каких-то обстоятельств. Я очень жду вас в чате, дорогие друзья. Почему-то чат не очень живой пока, хотя большое спасибо дорогой нашей Юлии, которая приветствует уже всех и пишет «Здравствуйте». В этой связи, конечно, я хочу спросить, все ли в порядке, потому что у меня тут небольшое зависание было на трансляции, которую я смотрю и контролирую. Вот, прошу отреагировать вас на то, как качество связи выглядит. Это наиболее оперативный способ узнать, что к чему. Ну, а я буду постепенно переходить от слов к делу. Давайте посмотрим, что у нас в плане новостей. Если у нас утренняя подборка уже должна быть, я думаю, к этой минуте. Да, она есть, и я с удовольствием ее озвучиваю. В результате ударов беспилотников на Одесскую область пострадали 4 человека. Один из них в тяжелом состоянии, сообщил глава Одесской военной администрации Олег Кипер. Повреждены жилая, промышленная, энергетическая и портовая инфраструктура. Дроны атаковали Волгоградскую область. Пострадали 3 человека, включая 12-летнего ребенка, сообщил губернатор Андрей Бочаров. По его данным, обломки БПЛА упали на территории нескольких промышленных предприятий города и области. Владимир Зеленский в интервью журналисту «Атлантик» Саймону Шустеру сказал, что Украина не проигрывает войну, а он предпочтет вовсе не заключать мирное соглашение, чем вынудить украинцев принять плохое соглашение. Однако 2 его советника рассказали Шустеру, что Украина, возможно, готова пойти на самую тяжелую уступку и отказаться от контроля территорий на Донбассе.
Минюст объявил нежелательной организацией Германскую службу академических обменов, которая финансирует обучение в Германии, научные исследования и академические обмены между Германией и другими странами. Потрясающе. Активисты в 12-й раз с начала года установили мемориальную табличку на доме в Москве, где жила и была убита в 2006 году журналистка «Новой газеты» Анна Политковская. Предыдущая табличка была уничтожена, провисев менее суток. Какой позор. В Москве полиция задержала 3 нацбулов, сообщает телеграм-канал «Национальная правозащита». Вероятно, это связано с проведенной накануне акцией, когда активисты заблокировали двери здания Роскомнадзора велосипедным замком. Молодцы какие. Венгерский оппозиционный политик Петр Мадьяр заявил в соцсети X, что в преддверии парламентских выборов против него готовится кампания с использованием компромата российского типа, сделанной тайной видеозаписи его сексуального контакта с его бывшей девушкой, который произошел по добровольному согласию обоих. Учитывая, как действуют венгерские власти, можно ждать и этого, к сожалению. Ну что ж, все с трансляцией хорошо, пишет Азат. Большое спасибо, Зуррахмет, дорогому Азату. Вот, и мы двигаемся дальше. Вот уже от Рюрика сообщение. Видели голосование в Госдуме против блокировки Телеграма? Многие депутаты вообще не голосовали. В итоге запрос отклонили, а значит, Телеграм заблокируют. Ну, вообще в Госдуме разве что-то нормальное можно принять. Там, в общем-то, конституционное большинство вообще у одной партии. Если сателлиты Единой России в лице Справедливой России, коммунистов и даже новых людей, и тем более ЛДПР, иногда могут для проформы, для видимости какие-то законопроекты раскритиковать, какие резонансные. Ну вот как здесь, например, видимо, Справедливая Россия точно голосовала против блокировки. Но в любом случае любые решения принимает одна партия. Поэтому смотреть о том, как там голосуют в Госдуме, я, знаете ли, не смотрю, если не попадается случайно где-нибудь в соцсетях. Поэтому, отвечая на вопрос, нет, не смотрел, но спасибо вам за информацию, что голосование было, надо же. Удивительно. Доброе утро, Руслан. Клара Целкина пишет, спасибо большое. И уже желает хороших выходных. Ассалям алейкум, пишет Закиев Замир. Алейкум ассалам. Так и хочется ответить вам взамен. Боже мой, что я говорю. Кстати, у нас по четвергам стало традицией, что эфиры проводит Женя Коноплин с Ибрагимом Рабахом. Вот. Как вам эта пара, как вам содержание эфиров? На мой взгляд, звучат там очень интересные мысли порой. Ну, непривычный, может быть, формат. Ну, в общем, для того и разнообразие мы пытаемся сделать, чтобы не только в привычном формате работать. Потому что со мной все понятно, у меня тут все плюс-минус одинаково. Вот. Динамика своя, свои мысли, оценки плюс-минус одинаковые. А вот немножечко разнообразия вносим. Поэтому пишите побольше, что вы об этом думаете. Так, я заметила, что все больше знакомых появляется в телеге. У них до сих пор не было телеграмма. Ой, ну это, по-моему, общая история, аналогично. А еще, знаете ли, кто-то мне тут присылал ссылку на мессенджер ИМО. Даже не мессенджер, ну какой-то такой вот костыль для переговоров. На фоне блокировки уже телеграмма в этом мессенджере ИМО стали приходить куча уведомлений о том, что там люди стали появляться. Ну и отдельная история наблюдать за тем, как появляются люди в мессенджере Макс. Слежу каждый день. Некоторые, знаете ли, до сих пор держались. Удивительно. И некоторые, но из тех, кто, казалось бы, должны были бы установить его давно. Называть, наверное, из личного круга людей нет смысла и неправильно, но это действительно происходит очень и очень медленно и очень постепенно. Вот. Так, значит, что у нас тут важного? Вот Минюст объявил нежелательной организацией Германскую службу академических обменов. Очень любопытно. Еще недавно, ну вот, понятно, при мне, когда я учился, это давно,
это начало нулевых, но даже вот недавно, перед войной, академические обмены между Россией и Германией действительно были очень масштабными. Ну вот, я не знаю, наш аграрный университет, ну просто в промышленных объемах отправлял своих хороших студентов, ну не только хороших, иногда просто блатных, на стажировки в Германию. Германия всегда это принимала, полностью оплачивала, чему-то людей обучала. При желании многие из них тут трудоустраивались, некоторые до сих пор продолжают работу успешную в области сельского хозяйства и не только. И кто-то возвращался на родину, в Россию и делал карьеру, как, например, министр значит, нашей так, чего промышленности Александр Шильдяев, например, да. В общем, во всех областях науки вот этот обмен академический был очень и очень широким. Я еще чуть было не побывал в Германии на стажировке в 2018 году. Судьба меня тогда занесла в Баксу на курсы повышения квалификации, что ли, на, как это называется, дополнительное образование шестимесячное. И, конечно же, была предложена стажировка, я даже начал подготовку, даже съездил в немецкий дом в Москве. Это должно было в течение месяца быть. Но я тогда пришел на эхо, и поэтому я не мог прерваться от работы на месяц, тем более по непрофильному направлению. Непонятно было, что я буду делать и какие предприятия буду посещать в течение месяца в Германии. Не поехал, о чем, в общем-то, не жалел, потому что в Германию никогда не собирался. Однако, как вы видите, если уж говорить про судьбу, то вот она какая проказница. В итоге не на месяц, а уже 4-й год пошел. Так, здравствуйте, пишет юзер. Макс устанавливается не на все телефоны. Например, Android до 10 серии не принимает Макс. Ну, наверное, устаревшие модели, скорее всего, не могут принять. Я, правда, не знаю, какая сейчас серия у Android в ходу. По-моему, 14 или 15. Поэтому удивительно в наше время использовать 10-ю серию. Это же, ну, год какой-нибудь 13-14, да, поколение, ну, 15 максимум, или ошибаюсь. Но, в общем, да, здесь неудивительно. Макс в то время не существовал, и, наверное, версий, поддерживающих устаревшие операционные системы, нет. Ну что ж, можно читать Facebook с VPN, пишет Марат. Ну, можно, конечно, и нужно, как же иначе. Вообще, конечно, приходит время, пожалуй, пришло, что действительно VPN это уже, ну, как часть необходимого минимума для любого нормального человека. Если еще недавно, ну, как бы нормальным считалось иметь, я не знаю, там, мобильную связь и домашний интернет, и было привычным за это все платить каждый месяц, то теперь должно стать привычным иметь VPN и каждый месяц за него тоже платить. Благо, цены очень доступные у всех предложений на рынке, и глаза разбегаются по поводу этих предложений. Вот. И пользователей этих услуг становится все больше и больше, даже среди политически пассивных людей. И это радует, потому что в результате того, что люди берут VPN для того, чтобы просто пользоваться Инстаграмом ради там лайкания котиков, благодаря этому они имеют доступ к любому контенту рано или поздно, и мы до них достучимся. Не мы лично, а мы в широком смысле этого слова. Государство в этом смысле молодец, ну, в кавычках для себя, любимого государства. А для людей, в общем-то, опосредованно делает правильно. Блокируя совершенно неожиданные вещи, людей вынуждают переходить на средства обхода блокировок. Вынуждают сделать так, чтобы это стало привычной и устоявшейся как бы нормой. VPN это не что-то когда-то иногда можно использовать, а это то, что должно быть по умолчанию. Вспоминаю юность в Евросети, когда мы телефоны продавали. И где-то уже в 2005 году, в 2004, может быть, только начиналось, но в 2005 точно, мы с целью дополнительно заработать на карман, ну что уж там греха таить, рекомендовали своим покупателям новых телефонов, особенно навороченных, модных, сразу же настраивать интернет на этих телефонах. Интернет мобильный уже был в формате GPRS и даже Edge, если помните такой
Можно было ICQ всякие использовать, ну, какие-то минимальные сайты смотреть. В общем, не все, конечно же, до этого имели опыт использования. Как правило, покупатели только слышали про мобильный интернет и еще ни разу не использовали. А чтобы его использовать, телефон нужно было настроить. Он не работал по умолчанию, как сейчас. Симку поставил, и уже есть интернет. Тогда нужно было ввести параметры. И вот мы приучали людей, что надо сразу же эти параметры ввести. Будете пользоваться, не будете, неважно. Так телефон лучше работает, и вообще это дело будущего. В принципе, мы не врали в этом смысле, да, мы угадали. И вот мы за эту услугу просили 50 рублей, ну, сверху. Потом, через года два, когда я уже там не работал, в Москве сообразили, что эта услуга вполне как бы должна быть официально в прайсе, и деньги надо зарабатывать прямо. А при нас такой услуги не было, поэтому мы совершенно легко зарабатывали в день, ну, рублей 500 можно было заработать, что равнялось, в принципе, почти зарплате официальной. На настройках, значит, телефонов, я что хотел сказать. У меня это лучше всего получалось. Я знал наизусть на все модели, как настроить по всем операторам параметры. И, можно сказать, с закрытыми глазами это делал. И многие, особенно молодые ребята, подтаскивали всех клиентов ко мне. Иногда очередь выстраивалась, чтобы настроить интернет. Так мы вложили свою лепту в то, чтобы интернетизировать, скажем так, население, ну, конкретно Уфы и республики. Вот. Любопытно. Сейчас к этому пришли, к такой практике относительно VPN. Ну, может быть, еще не до конца пришли, но, скорее всего, придем. Вот. Значит, даже у КНДР не получается заблокировать интернет полностью, как-то корейцы умудряются обходить блокировки. Сомневаюсь, что наши криворучки смогут заблочить интернет полностью. Мне кажется, могли бы заблочить, но просто тогда, ну, хана экономики. Потому что все-таки интернет – это взаимодействие с внешним контуром. Даже взять соседние страны, дружественные, скажем так, да, с которыми товарооборот происходит, но основная работа, вся связь через интернет, обмен информацией. Чтобы отключиться от внешнего контура, нужно пожертвовать всем этим. Поэтому пока они не готовы на это идти, все-таки способы обходить блокировки должны оставаться. Судя по всему, они еще будут действовать довольно продолжительное время, что нас с вами не может, конечно же, не радовать. Вот. Значит, за год заплатила VPN, пишет вот Светлана, и выгодно, и надолго. Да, да, да. Вот вы пишете, да, что придут к максимальному количеству пользователей Макса и отрубят всемирный интернет. Я тоже как бы понимаю эту логику, но все-таки я выше сказал, что ну, нельзя. И так экономика страдает, в общем-то. С другой стороны, они там такие сумасшедшие, что они могут махнуть рукой на экономику окончательно и как бы отключить, если взбрендит в голову старику. Пожалуйста, да, но вот это не сегодня, скажем так, и не в ближайшие дни и недели произойдет. Есть еще этапы, скажем так, по блокировкам. Тут с Телеграмом еще непонятно. Потом дойдет, ну, масштабных, наверное, таких ресурсов уже и не осталось. Ну, Google еще есть. Разговорчики пошли, знаете ли. Google в широком смысле этого слова. Не просто YouTube, а вот поисковик Google, карты и другие сервисы. То есть мы с вами еще этот год, наверное, вот в таком режиме поэтапных блокировок проживем. Итак, что мы с вами имеем по республике? Мы имеем новости, от которых, как правило, хочется и смеяться, и плакать одновременно. Вот, например, пост главы Башкортостанского исполкома «Единой России» покинул Руслан Насреддинов. 39-летний заместитель секретаря башкирского отделения Насреддинов покидает пост руководителя. И благо, и слава богу, и, в общем-то, нам вообще, наверное, не интересно. Просто хотел отметить, что вот настолько политика в стране и в республике деградировала, что у ведущей партии, у партии власти, энное количество времени у руля находился человек. Мы не знаем толком, как его зовут. Вот если бы сейчас я не читал, как его зовут, я бы и не вспомнил вот так вот навскидку.
Мы не помним, чем он запомнился, потому что он ничем не запомнился, да. Он не выступал на каких-то публичных мероприятиях, реально публичных, не ходил на интервью, ну, например, даже в независимые СМИ, относительно независимые. В общем, совершенно пустое место, пшик абсолютный. Что человек пшик, что партия, конечно же, пшик, на самом деле, если смотреть правде в глаза. И на этом фоне, конечно, вспоминается в очередной раз его предшественник на этой должности, Рустем Ахмадинуров, хорошо знакомый нашей аудитории со времен «Эхо Москвы». Этот ходил на эфиры. Он был понятен, его позиции были открыты, он отвечал в том числе на неудобные вопросы, иногда отвечал вразрез, кстати говоря, от генеральной линии своей партии, был политиком. Да? Политиком, может быть, даже отчасти и остается, но сейчас нет места политике как таковой в стране. Поэтому и он, в общем-то, уже ничем не выделяется. Вот, в общем, этого неизвестного человека снимают, наверное, в том числе понимая то, о чем я сейчас говорю. Потому что выборы как-никак в сентябре. Как бы это смешно и абсурдно ни казалось, для системы это все-таки какое-никакое, а испытание. Они действительно, скажем так, переживают, что народ может показать одну огромную фигу. И тогда сфальсифицировать полностью, будет возможно, конечно, но проблематично. Да и потом все-таки народ, глядишь, и удивится, как удивились жители крупных городов в декабре 2011 года. Мы помним, с чего начался болотный протестный шквал, после чего был судебный процесс. В общем, как-то так. Посмотрим, кого назначат вместо данного товарища. Может быть, действительно будет более яркая личность. Вот. Ну, а собранный в Башкортостане налог со ставок, имеются в виду ставки на спорт, вот эти вот, да, тотализатор. Так вот, собранный в республике налог со ставок будет поступать в федеральный бюджет. Оказывается, у нас были кое-какие отрасли или области жизни, финансовой деятельности, которые позволяли чуть-чуть зарабатывать региону. Хоть что-то было свое. И вот отнимают даже здесь. Прекратит действие региональный закон о налоге на игорный бизнес, сборы с процессинговых центров, тотализаторов и пунктов приема букмекерских ставок. На ближайшем пленарном заседании депутаты Курултая планируют внести соответствующие изменения. Вывод налога на игорный бизнес из числа источников пополнения республиканского бюджета обусловлен изменениями федерального законодательства. То есть сами депутаты республиканского парламента примут закон о том, что они отказываются собирать и оставлять у себя налог. Вы посмотрите на этих людей, и никто же не вякнет, даже не задаст вопрос на заседании: ребята, что мы делаем, а почему мы послушное стадо баранов, которые не имеют собственного мнения? Вот эти вот мелкие, незначительные, но очень показательные события в жизни нашей республики, нашего парламента, на мой взгляд, крайне красноречиво говорят о том, в каком месте исторического регресса мы с вами находимся. Так, вижу, тут дискуссия довольно-таки интересная. Казахстан вспоминают. Да, в Казахстане интернет пока не блокируют. Это факт. Но там свой довольно интересный процесс. Опять какая-то новая конституция. Черт его знает, что он опять надумал. Вроде, вы знаете, при мне был референдум по поправкам к конституции, когда я был в Казахстане в конце 22 года. Я даже смотрел за этим. И вот снова они там уже не поправки, а новую конституцию. Это, конечно, это тревожный сигнал. Даже если там задуманы какие-то позитивные вещи, не знаю, зачем ее менять. Вот есть примеры прекрасные, когда конституции работают столетиями с поправками небольшими. Все. Так. Дальше. В Башкортостане врачам предложили выплачивать по 2 миллиона рублей за переезд в города республики с населением свыше 50 тысяч человек. Итак, и эдак пытаются решить проблему наличия сотрудников здравоохранения.
Соответствующий проект постановления подготовил Минздрав Республики. Размер компенсационных выплат, согласно предложению министерства, составит 2 миллиона рублей по 1 миллиону в течение 2 лет, то есть не сразу. Основанием для получения выплаты будет трудовой договор, заключенный с подведомственным Минздраву учреждением, расположенным в одном из 11 городов республики. Это Белебей, Белорецк, Ишимбай, Кумертау, Мелеуз, Нефтекамск, Октябрьский, Салават, Сибай, Стерлитамак или Тумазы. Ну, в общем-то, и широкий выбор. Есть куда врачам поехать и получить, так сказать, шальные деньги. Так что дерзайте. Можно сказать, в некотором смысле новость позитивная. Позитивная, возможно, для жителей этих городов и для конкретных врачей, которые не обязательно хотят жить в Уфе или еще где-то, а готовы вполне пересмотреть свои планы для того, чтобы улучшить, например, свое материальное положение. Так, что у нас тут в чате происходит? Российские киноделы активно рекламируют исторический блокбастер «Рождение империи». Там о войне Петра Первого на Балтике. Прогревают глубинариев перед войной со странами Балтии и Польшей. Ой, не дай бог, конечно. Но это явно, конечно же, неспроста, то есть с политическим контекстом, с ура-патриотическим угаром делается. Может быть, не обязательно есть конкретные планы пока, но мы знаем, что эти планы неизбежно возникнут, если ситуация не изменится. Тут уж никаких сомнений нет. Ничего у них не получится, уже опозорились же, пишет нам пользователь с японскими иероглифами в нике. Есть такое дело. Но опять же, никакой позор, к сожалению, не заставляет этих товарищей одуматься и как-то остановиться, оглядеться вокруг и задуматься. Нет, они готовы позориться до конца, затягивая в бездну, в ад все вокруг и все человечество в целом. Я остаюсь адептом теории, что мировое зло сосредоточено сейчас в известном месте, и его нужно остановить, если человечество хочет выжить в принципе. Потому что здесь совершенно оторвавшиеся от реальности люди готовы похоронить все живое, если их цели не будут достигаться, о чем они в принципе прямым текстом признавались неоднократно. Мы помним фразу о том, как мы попадем в рай, ну мы в смысле они, а остальные просто сдохнут. Ну это же было сказано прямым текстом, и это активно цитировалось везде, и это было еще, кстати, до войны 2022 года, до полномасштабного вторжения точнее. В общем, тут сомнений никаких. Дальше. Жительницы Мелеуза тем временем вынесли приговор за финансирование нежелательных организаций. Тихой сапой у нас граждан, совершенно незаметных в публичном пространстве, дергают, скажем так, и привлекают к ответственности за то, что они имеют, скажем так, смелость иметь собственное мнение. Жительница 50-летняя признана, значит, виновной по статье 284.1. Ей присудили 200 часов обязательных работ с конфискацией 2 мобильных телефонов и 3500 рублей. С декабря 22 по февраль 23, то есть всего 2 месяца, подсудимая, используя мобильное банковское приложение, перечислила 3500 рублей на счета некой зарубежной религиозной организации и благотворительного фонда, которые ранее были признаны нежелательными на территории России. Возможно, даже не про политику тут речь, а просто сердобольная верующая гражданка поддерживала единоверцев. И речь, наверное, про фонд, который связан с Украиной, но тут об этом не говорится. В общем, надо быть осторожными всем и говорить об этом своим родственникам, что все-таки с переводами, куда бы то ни было, нужно быть поосторожнее и следить за статусами. Если статус нежелательной организации имеется, то, конечно же, переводить деньги нельзя. Вот. Между тем, иностранным агентам помогать до сих пор можно, как бы это странным ни казалось. Ну, особенно учитывая, опять же, нынешние тенденции. Насколько я вижу, в последние дни, вот буквально дни на этой неделе,
усилилась репрессивная практика, скажем так, в отношении уже широкого круга иностранных агентов. Уголовные дела всякого рода, которые уже были заведены, но по каким-то причинам приостановились, вдруг получили новый ход. То есть кто-то кому-то то ли по шапке дал, то ли дал просто ценные указания. В общем, пошел процесс. Мы, кстати, если кому интересно, планируем обжаловать в суде, в российском, в частности, в московском каком-то суде, решение Минюста о внесении аспектов в реестр иностранных агентов. Формальные приготовления к этому закончены, насколько я понимаю. Понятно, что этим не я занимаюсь, не мы. В общем-то, мы не можем этим заниматься удаленно. Вот. Но надеемся, что будет вам что рассказать, когда мы, например, узнаем формальные причины, почему же издание аспектов внесли в этот самый горе-реестр. Хотя я уже сейчас могу на 90% предположить, что там будет написано. Там не будет написано ни копейки про иностранное финансирование, ни слова, то есть там будет написано, что просто не поддерживают, значит, политику, проводимую государством, и не поддерживают конкретно специальную военную операцию. Тут, в общем-то, не надо ходить к гадалке, чтобы согласиться. Да, мы не поддерживаем политику государства, мы не поддерживаем специальную военную операцию. Это очевидно, потому что кем надо быть, чтобы это поддерживать? Поддерживают только либо нехорошие, либо очень глупые люди, либо очень хитрые люди. Третья категория, наверное, есть, которые хитрые, беспринципные, я бы сказал, которым важно любой ценой продолжать занимать теплые места, иметь источники доходов, испытывать условный относительный комфорт текущего бытия. В общем, эти люди поддерживают, но мы к таким не относимся, поэтому мы, конечно же, против. Вот. Так, адвокат Павел пишет: Стерлитамак мой родной город, поэтому такая реакция. Атака в Стерлитамаке такое же днище по медицине, как и везде. Так, а когда Хабировский шабаш разъедется, спрашивает Рюрик. Вроде вчера у них сходка началась, а когда закончится? Вы имеете в виду съезд этот вот героев СВО? Не знаю, я же за их расписанием не слежу. Такие вещи обычно, если начинаются к концу недели, то они длятся вот, собственно, до конца недели. Обычно для таких людей предусмотрен как бы какой-нибудь корпоратив мощный в пятницу или в субботу, и один день как минимум дается на то, чтобы разъехаться и добраться до домов. Так что ждем до конца недели, и шабаш закончится. Вот. На фоне этого шабаша, насколько я понимаю, сегодня очередной гуманитарный конвой отправился с площади перед Конгресс-холлом. Вот. С мест зрители, скажем так, наши, которые краем глаза за всем этим наблюдали, видели любопытные факты. Ну, посмотрим, если подтверждение будет, поговорим об этом позже. Вот. Ну, а мы дальше идем. Мечтать не вредно, хочется сказать, читая материалы про нашего уфимского городоначальника. Мне кажется, он мог бы быть действительно прекрасным мэром с большими перспективами, если бы он оказался на этой роли в нормальное время. Он бы сейчас посещал нормальные мировые столицы, перенимал бы опыт, технологии. Все бы это, может быть, как-то могло бы принести пользу Уфе. Не знаю, ну, есть такое ощущение, может быть, ошибочное. А пока вот он пользуется тем, что умеет, вешает гирлянды и брюлики везде и мечтает о своем МКАДе, представьте себе. Но пока это заголовок всего лишь медиакурсети, поэтому тоже, наверное, мысль немножечко передернута. Речь всего лишь пока о том, что улицу Галле решили все-таки достраивать, не обрывать на пустыре, дотянуть до Комсомольской. До Комсомольской так-то Галле давно дотянуто, сколько себя помню. До проспекта Салавата Юлаева имеется в виду, конечно же, да, чтобы Уфу можно было проехать насквозь через Восточный выезд, по улице дальше Галле, пересеча Комсомольскую и проспект Октября.
Вопрос в том, когда это все будет. Значит, в мэрии называют срок. Конец 2026 года, дескать. Ты смотри, весь монтаж строительных работ мы проведем в 2026 году, пишет он. Ну, работы там уже, в принципе, идут. Шансы, в общем-то, есть. Тут комментарии зрителей, есть всякие спорные и какие-то разные вопросы. Люди пишут, что нужна кольцевая автодорога и так далее, и так далее. Дороги, с одной стороны, как известно, это хорошо, но с другой стороны, мощные магистрали в черте города – это всегда плохо для города и его жителей. Проспект Салавата Юлаева построен у нас неплохо, правильно, но все-таки представьте себе, если вокруг него рано или поздно все-таки город будет появляться, а это уже происходит. Это же непреодолимая преграда для не только маломобильных граждан, но и в принципе для любых граждан. У нас проспект Салавата Юлаева фактически город делит границей, как будто это два разных города. Там, где он в пустыре находится, в низине, в лесу, это как бы еще нормально, никого не трогает. Но появление вот этой вот как бы горизонтальной линии с востока на запад, да, когда у нас въезжающие через восточный выезд смогут насквозь промчаться по Галле, дальше там через Затон, там транзитный транспорт же вырастет в разы. Но зачем уничтожать город? Это вопрос отдельный. То есть надо будет, если даже это сделать, какие-то меры внести, чтобы не было это использовано транзитниками для пересечения города через его территорию. Но это бред, это не современно, это противоречит логике урбанистики и развития общественных тех же самых пространств, о которых то и дело говорит тот же Мавлиев. Вот. Так. Совхоз Алексеевский, дорогие друзья. Последние дни много чего на эту тему опубликовано, прежде всего блогерами различными. Люди обнаруживают, что в магазинах происходит какая-то предсмертная конвульсия. На прилавках отсутствуют товары, прежде всего ключевые, привычные товары совхоза Алексеевский. Свежие овощи и молочная продукция. Сразу поделюсь воспоминанием. Вот в последние годы, вплоть до своего отъезда, я был постоянным клиентом магазинов совхоза Алексеевский, в частности, на Достоевского, на пересечении с Карлом Маркса, и на Ленина, туда ниже. Короче говоря, в той части, где трамваи ходят, как это правильно сказать, ниже, в сторону Белой. Есть Алексеевский. Всегда по пути цеха заезжал, чтобы купить хлеб, овощи и молочную продукцию обязательно. Мы ее как-то вот больше другой ценили, она была по цене адекватной, там молоко продавалось в честных литровых пакетах. И, в общем, нас все это устраивало. И вообще, в принципе, что я про себя говорю, многие годы для уфимцев и жителей республики эталоном вкуса, да, были, например, огурцы именно Алексеевского. Они всегда отличались ароматом каким-то, в отличие от каких-то привезенных издалека огурцов в супермаркетах. Сами все знаете, тут нечего говорить. И вот непонятные вещи происходят. Продавцы прямо говорят, что все, нам крышка. Кто-то из блогеров съездил даже в Алексеевку посмотреть, что там происходит. В общем, есть предположение, что действительно там все очень плохо. Факт остается фактом. Случилось то, о чем говорили власти очень давно. Приватизация. То есть у совхоза теперь новый владелец. Эти владельцы журналистам, Пруфов в частности, говорят, что ничего такого. Все будет хорошо, все работаем, никаких планов на закрытие нет. Но, опять же, обычный взгляд невооруженный говорит о том, что эпоха буквально уходит. И, на мой взгляд, это, если случится, это просто такое жирное пятно в карму Хабирова и его команды. То есть и в республике, в принципе, есть что-то хорошее до сих пор. И было много чего хорошего. То, что было важно для людей. И вот, по-моему, совхоз Алексеевский и его магазины, это было вот одной из таких вот важных составляющих быта и жизни жителей республики.
Уфы прежде всего, конечно. И это можно было отнести к каким-то позитивным, знаете ли, сторонам жизни. Я сейчас не говорю, конечно, про экономику. Возможно, там были проблемы. Нужно было, может быть, что-то менять, улучшать, там, эффективность хозяйствования. Понятное дело. То есть, если это вечно требовало бюджетных вливаний, наверное, надо было что-то делать. Но уничтожать нужно ли было? Вопрос, мягко говоря, по-моему, не требующий обсуждения. Мне кажется, все согласны с тем, что такое предприятие и такая продукция должны быть доступны людям. Вот. Хотя, опять же, ничего пока точного сказать не могу. Единственное, что вот ощущение, что все идет к полному краху. Все началось с отъема штаб-квартиры Алексеевского Верховным судом на Пушкина Маркса лет 10 назад, пишет адвокат Павел Васильев. Ничего себе, об этом даже не слышал. Следующее, что будут? Аэропорт Уфа, Уфанет. Ну, Уфанет все-таки частная компания. Аэропорт Уфа, это, да, принадлежит республике, как ранее принадлежал совхоз Алексеевский. Ну, аэропорт, знаете ли, мне кажется, уничтожить сложно. Он в любом случае у нас довольно востребованный в Уфе. Вот. Он на самом деле только развивается и развивается, в смысле деньги в него вкладывают, вечно что-то строят, расширяют. Тут, наверное, не так все тревожно. Вот. Совхоз Алексеевский сохранили аж в тяжелые 90-е годы. Но тут надо уточнить, что он создан был в тяжелые 90-е годы, так сказать. Если я правильно понимаю, совхоз был создан в 1992 или 1993 годах, то есть при уже суверенном Башкортостане, при правлении Муртазы Рахимова. Вот. Может быть, там какое-то хозяйство было, но вот в нынешнем виде, как большое предприятие, тогда его создали. И, конечно же, оно чувствовало себя прекрасно. Ну, надо сказать, я жил неподалеку в последние годы в микрорайоне Сосны. Катался на велосипеде в сторону Алексеевки и вокруг совхоза тоже. Масштабное, надо сказать, сооружение и, ну, важное, что уж там говорить. Я любил продукцию, честно скажу. И более того скажу, чего-то подобного мне, например, не хватало в первое время. Сейчас-то уже забыл, привык, но здесь мы вынуждены есть огурцы исключительно вот эти длинные. Короткие тоже можно найти, но это надо искать. Правда, если говорить про цены, опять же, тут вспомнил вчерашние, значит, сводки по ценам. Оказывается, длинный огурец сейчас в России стоит почти в 2 раза дороже, чем здесь у нас в Германии. Тут в рублях он будет стоить сколько? Ну, где-то 70, получается, рублей. Один огурец большой. А там сейчас больше 100. Как в Уфе, кстати говоря, если кто-то покупает. Так, Макфа тоже частной была, не помешало национализировать. Тут надо сказать другой процесс все-таки, если смотреть в корень. Алексеевский был муниципальным унитарным предприятием или даже ГУПом, государственным унитарным предприятием. Ну, то есть принадлежало государству. Его хотели как бы приватизировать вроде как, чтобы спасти. Вроде процесс прошел, но была ли эта приватизация честной, открытой, и был ли приобретатель, ну, скажем так, добросовестным, который изначально планировал развивать это направление. У меня есть на этот счет сомнения. Вот. Посмотрим, как говорится. Ну, а Ради Хабиров, помимо участия в, значит, слете героев, успел поблагодарить работников прокуратуры за верность долгу. 12 февраля, то есть накануне, Хабиров принял участие в расширенном заседании коллегии прокуратуры республики по итогам работы в 2025 году. Много красивых слов сказал, даже вникать не будем. Но тут у меня вновь возникает такое противоречие здорового человека. Смотрите, прокуратура, федеральное ведомство. Оно призвано следить за нарушениями закона на всех уровнях жизни, власти и так далее. Вот какого рожна прокуроры должны слушать выступления, ну, скажем так, местного руководителя, которого вроде как избрало местное население? Прокуратура должна искать
исключительно настороженно смотреть на этого человека и на всех его, значит, подопечных. Следить за нарушениями закона с его стороны. И ни в коем случае прокуратура не должна слушать его наставления, ждать от него благодарности или там критики. То есть она должна жить где-то своей жизнью. Короче говоря, вот мне крайне сложно представить, что губернатор какого-нибудь американского штата соберет, значит, на расширенное заседание сотрудников ФБР этого штата и будет, значит, им рассказывать, какие они молодцы. Что-то мне кажется, что губернатор любого штата и сотрудники ФБР, они как бы живут на разных планетах и друг друга, ну, скажем так, недолюбливают. И это признак того, как устроено федеративное государство. Ну, вы знаете, в Соединенных Штатах даже полиция каждого штата, она независимая, она принадлежит штату, и штат руководит полицией. Есть вот единственная федеральная структура, это ФБР, она федеральная, ею управляют из столицы. У нас давным-давно, конечно же, всем управляют из столицы. Понятно, что у нас и Хабиров не является человеком, избранным народом, он тоже является таким же служащим федеральной вертикали, как и прокуроры. По факту это так, поэтому по факту неудивительно, что они там собираются и о чем-то говорят. Но ведь задумано-то было иначе, по-другому, и даже до сих пор в документах это по-другому значится, даже в тех документах, которые сейчас есть в стране. В общем, королевство кривых зеркал даже в таких вот мелочах. Однако добавлю, что я точно знаю, что в рядах прокуратуры, как и в рядах многих других организаций, очень разные люди есть. К счастью, есть очень даже достойные и приличные. Представьте себе, как бы это странно мне казалось. Мне довелось общаться в прошлые, скажем так, годы, и я знаю, что эти люди и сейчас там присутствуют, поэтому если кто-то смотрит, большой привет. Я, кстати, когда здесь критикую в целом режим, систему, говорю там про силовиков, неприятные вещи, это же не значит, что я считаю, что там везде 100% одни и те же. До сих пор удивительным образом остаются приличные люди. Некоторым деваться до сих пор некуда. Некоторые стараются там дослужить до пенсии и быстрее свалить. Вот. И пока что они там служат, пытаются не запятнать собственную репутацию и, значит, не вступают в сделку с совестью и просто занимаются, ну, реальными делами. Есть такие люди, представьте себе. Просто их голос, конечно же, уже давно не слышен. Они не являются трендсеттерами, как принято говорить, да, то есть не они задают повестку. Вот. Модно сейчас другие совершенно вещи озвучивать и другие тренды транслировать. Поэтому всем хорошим людям большой привет. Как нас сегодня много, дорогие друзья, поднажмите, пожалуйста, с лайками, если комментарии по разным причинам, может быть, и не готовы писать, но, пожалуйста, лайки ставьте. Это же можно, это не возбраняется. Так, ну что ж, все нормальные и полунормальные пацаны уже уволились из Башпрокуратуры, пишет адвокат. Ну, я думаю, процесс, он давно идет, но он до сих пор все-таки идет, так или иначе. Просто вот я про конкретных людей знаю, до сих пор знаю. Антон Бойчук, доброе утро, здравствуй, дорогой Антон. Товарищ коллега из Берлина присоединился к нашему чату, а мы тут уже заканчиваем. Хотя странно, в это раннее время в Берлине еще люди, ну, наверное, уже не спят, конечно, те, кто на работу особенно идут. Вот. Но все-таки рано. А я на обед собираюсь, пишет другой зритель. Ладно, все. О, из Заполярья привет. Янао, минус 35 мороза. Вау, как там до сих пор круто. А у нас тут весной пахнуло. В некоторые минуты солнце выглядывает, которого давно не было. Ну, в общем, прямо ощущение вчера особенно было прям плюс 9 градусов тепло, снег кончился. Правда, это не значит, что весна уже пришла. Впереди минусовая температура, но сигналы позитивные есть. В общем, желаю всем того же. Хорошего дня, здоровья. Будьте осторожны, бдительны и увидимся с вами очень скоро в наших эфирах. Еще раз не забудьте про комментарии и лайки. Хорошего дня и всем пока.